супер да много людей давно так не и не помню я два раза была и сегодня наверное самое большое количество детей что сильно радует потому что молодежь да, да, да. стремится быть активными спортивными то есть это сильно радует знаете как я говорю слава богу без травм все живы здоровы значит прошел удачно не на самом деле неплохо первый сбор втянулись правда что-то сильно активно началось сразу по 4 часа, по 5 тренировки, то есть объем база, поэтому выдержали. Не, нет, У нас У нас уже не успела. Я говорю, продлите отпуск. Мы на, на Тенерифе были, кстати, очень там круто, там очень красивые парки национальные. Я, правда, не была, девчонки были, я отдыхала в кровати. Вот, и на самом деле там, конечно, Эль-Тейде, это у них гордость, этот вулкан, там очень здорово. Мы поднимались на 250, сам вулкан выше, там больше, чем 3200. Очень круто, мы на великах, правда, это лава везде засохшая. Это, это стоит посмотреть, это очень круто, правда. И, честно говоря, не отдыхали, это была активная работа, только в периодах, когда хватало сил поднять голову и оторвать от, от асфальта, от дороги то поднимали иногда на Эльдеды посмотреть. Понятно, сейчас уже это уже не море, это уже не такой сбор, где можно чуть побаловаться, скажем так, да, то тут, тут уже тут уже у нас будет, будет сбор полноценный с роликами, с оружием и со всем, поэтому там уже больше концентрации будет именно на тренировке в биатлоне это такое так же как и в каждом виде спорта все может поменяться довольно быстро, поэтому то есть будем надеяться, что без фор форс-мажоров ни у кого травм не будет никаких, все по здоровью мы сейчас были на сборе, да, там все, все с Марком баловались, все игрались. Валя очень-очень помогает. Я правда не знаю, как он будет маму отличать между вали Витой, потому что времени не проводят одинаково вместе. Так что у него будет две мамы.